Всем доброго дня! Сегодня хотелось бы поговорить про храп. Что это? Просто неприятный звук или это реальная опасность для вашего здоровья? Итак, что такое храп? Храп – это резкий звук, который возникает во сне, соответственно, из-за вибрации мягкого неба. Причин храпа очень много. Это и аденоиды, и полипы, и искривление носовой перегородки, избыточный вес, так как жировые отложения в области шеи, они препятствуют нормальному потоку воздуха. Это и неправильный прикус, и заболевания глотки, гортани. Причин храпа великое множество. Когда храп – это норма, и не стоит беспокоиться? Во всех тех случаях, когда храп вызван каким-то кратковременным состоянием. То есть, например, простудой, воспалением в носоглотке, отеком в носоглотке. Здесь не стоит беспокоиться, пройдет воспаление, пройдет и храп. Возникновение храпа по всем другим причинам подлежит коррекции. И это необходимо. Сначала мы выясняем причину храпа, а затем ее устраняем. То есть, например, если причина храпа – это лишний вес, то пациенту необходимо скорректировать лишний вес, то есть похудеть. Если причина, например, заболевания лор-органов, то мы обращаемся к лор-врачу, и он уже назначает свое лечение, свои процедуры. Но в любом случае храп нужно убирать, поскольку это наносит колоссальный вред нашему организму. Во-первых, нарушается структура сна. Вы не получаете полноценный ночной отдых и, соответственно, не получаете нормальную выработку всех гормонов, которые должны выделяться ночью. Это отражается на всем организме в целом, на вашем весе, на вашей бодрости, энергии, настроении. Это, в общем, важно. Второе, не менее важное последствие храпа – это гипоксия, то есть кислородное голодание. В результате храпа все ткани и органы нашего организма находятся в некой гипоксии, нехватке кислорода. А без кислорода невозможно нормальное образование энергии. То есть в нашем организме идет такой процесс, химическая реакция, называется цикл Кребса. Цикл Кребса невозможен без кислорода. Во время цикла Кребса образуется энергия и расщепляются питательные вещества. Без кислорода это невозможно, соответственно, питательные вещества, которые попадают к вам в организм, это белки, жиры, углеводы, они тоже не будут нормально расщепляться. И в результате что мы получаем? Будет страдать головной мозг, будет увеличиваться вязкость крови, но и опять же будет тотальное воздействие на все органы и системы организма. Хотелось бы сказать, что исследования во всех странах мира, даже в Российской Федерации немало таких исследований проведено, показывают, что люди, страдающие от храпа, имеют повышенный риск сердечно-сосудистых заболеваний, артериальной гипертензии, то есть повышенное давление, инфаркты и инсульты. И вот немаловажным механизмом возникновения этих заболеваний является синдром ночного апноэ, обструктивное апноэ сна. Ночное апноэ на самом деле очень опасное состояние. Что происходит? Происходит остановка дыхания или значительное уменьшение дыхания во сне у человека. Иногда пациенты сами это состояние замечают. Вы приходите и жалуетесь, что я сплю, просыпаюсь среди ночи, как будто бы задыхаюсь. Иногда родственники, муж, жена слышат, как человек задыхается во сне, а иногда пациент даже не подразумевает о том, что у него есть апноэ и думает, что он просто храпит. Как продиагностировать ваш сон и в том числе узнать, есть ли ночное апноэ или нет? Диагностируем мы это с помощью процедуры полисомнографии. На ночь мы вам выдаем аппарат, то есть часть аппарата крепится на пальчик, как прищепка. Другая часть аппарата состоит из тоненьких трубочек, которые крепятся под носом. Ну и сам центральная часть аппарата, куда это все приходит. Итак, вы спите. Мы получаем анализ всех фаз сна, всех циклов сна, есть ли там какие-то сбои, нарушения циклов или нет. Ну и, соответственно, есть ли ночное апноэ. И если оно есть, то сколько секунд оно длится. Это важная информация, на основании которой мы можем
подобрать способ решения этой проблемы, способ решения проблемы нарушений сна, а также ночного апноэ. Ну и в завершении хотелось бы сказать, друзья, если вы храпите, это не повод для шуток, это повод для того, чтобы обратиться к врачу и заняться своим здоровьем, потому что это колоссально важно для нашего организма. А я всем желаю здоровья и до новых встреч!